Привет, ребят, это Орел и Решка, и мы продолжаем наши мексиканские каникулы. На этот раз в Пуэрто-Вальярта. Орел. Решка. Знаешь, Знаю, конечно, на. мне с рюкзаком будет интересно. Мне тоже интересно, когда ты с рюкзаком. Все, беги, беги, беги. Коля, серьга, золотая карта, Пуэрто-Вальярта. Мне кажется, эти слова созданы друг для друга. Пуэрто-Вальярта – это молодой курорт, который ждет туристов на западном побережье Мексики. Это город удивительных историй, секретных пляжей, потрясающих видов и экстремальных развлечений. А это значит, что впереди нас ждет длинный и очень необычный уикенд. За свои $100 в местном обменнике я получила около 2000 мексиканских песо. Да, не густо. От аэропорта до центра города 10 километров. И самый дешевый способ туда добраться – это городской автобус, который обойдется мне всего в 35 центов. Друзья, с этой золотой картой мы забыли, что автомобиль – это не роскошь, это средство передвижения. А в Пуэрто-Вальярта, в принципе, автомобиль вообще не нужен. Тут все самое интересное находится на воде. Поэтому я взял себе другой транспорт. Никакой роскоши, никакой. Разве что чуть-чуть. Совсем чуть-чуть. Здравствуйте. Итак, мой транспорт на этот уикенд – яхта «Аврора». Стоит $2500 в сутки. За эти деньги я получаю просторную кают-компанию с винтажной мебелью, кухню, битком набитую провизией и, конечно же, капитана по имени Рикардо. Меня зовут Николай. Приятно познакомиться. Добро пожаловать, сеньор. Извините, я пошутил. Я без понятия, как этим пользоваться. Да, ничего страшного. Хорошо, но я вам за это деньги заплатил. Видите. Да, чуть не забыл. В моем распоряжении также вторая палуба. Еще одна палуба. Бар. Ну что сказать, типичная яхта для курортных тусовок. В общем, то, что нужно для отдыха на океане. Пуэрто-Вальярта – это небольшой мексиканский город, который поселился на берегу одного из самых больших заливов во всей Мексике – Байя-де-Бандерас. Еще 70 лет назад вместо популярного курорта здесь было всего несколько жалких рыбацких лачуг. Но когда туристы открыли для себя местные красоты, город быстро вырос. Его побережье заполонили виллы, коттеджи и фешенебельные отели. Но, невзирая на туристический бум, Вальярта смог сохранить атмосферу уютного мексиканского городка. Вокруг невысокие разноцветные домики. Кактусы вместо цветочных клумб. Ну какой? И солнце, которое жарит здесь круглый год. А вы заметили, что на улице никого нет? Потому что можно даже сдохнуть от жары просто. Но красиво.
Достопримечательностей в городе немного. Вот, к примеру, церковь Девы Марии Гваделупской с необычным куполом в виде короны. А вот памятник основателю города. Вот как не стыдно гадить на голову губернатору, а? Ну, хотя это участь всех памятников. А это ведь тот самый губернатор штата, в честь которого и назван этот город. Игнасио Вальярта. Ну и, конечно же, главная достопримечательность любого курортного города – набережная. 15 лет назад кто-то разбушевался и смыл всю набережную. Все было разрушено. После чего ее реконструировали, и теперь вот тут так красиво. Набережную украшают скульптуры, подаренные городу известными деятелями искусства со всей Мексики. К примеру, вот скульптура под названием «В поисках разума», в которой двое детей взбираются по высокой лестнице, оставляя внизу раздосадованную мать. А вот скульптура «Морской кабальеро», в которой мальчик-ковбой оседлал вместо обычной лошади морского конька. И, наконец, главная скульптура набережной – дельфины – негласный символ города. Дельфины! Какие же красивые! В Мексике их можно увидеть просто вот так, на расстоянии вытянутой руки. Я очень надеюсь, что у меня это получится. Я просто вот ставлю цель любой ценой. Ну, не совсем любой ценой. В районе $100. Но так хочется. Я с вами увижусь. Итак, транспорт у меня уже есть. Пришло время позаботиться о жилье. Так, где моя вилла? Каса Коко – это роскошная вилла на берегу Тихого океана. Она состоит из 4 домов, огромной террасы и бассейна. Это прям коттеджный поселок, а не вилла. В каждом доме есть огромная, заваленная авторским декором гостиная. Роскошная спальня с безразмерной кроватью. И комфортная ванная со встроенными функциями спа. Но главная фишка виллы совсем не в этом. Будьте так добры снять свою обувь. Это поможет вам почувствовать энергетику этого места и его удивительных природных материалов. Мне уже становится легче. Может быть, потому что у меня кроссовки 43-го размера, а нога 45-го, но это все детали. Кроме того, по словам хозяина виллы Луи, ощутить всю энергетику и уникальность дома можно только с завязанными глазами. Чтобы все внимание перешло в тактильное ощущение. Видишь меня? Нет, я вас не вижу, но слышу. Отлично. Тогда пойдем. К примеру, этот журнальный столик ручной работы изготовлен из особого вида гранита. Это гранит. Да, почувствуй, какой он большой. Слушайте, как он приятный на ощупь. А вот барный стол на кухне, который еще круче и уникальнее. По ощущениям, как асфальт. Этот камень достали из недр океана. Короче, это камень, который достали с 18-метровой глубины из-под воды. Никакой химии. Все натуральное. Клево. А этот столик из бревна, выброшенного на берег волнами океана. Классно. Пойдемте дальше. Я проведу вас за руку. Хорошо. Осторожно, ступенька. Да что там? Даже ступеньки здесь из ценных пород дерева. Эта лестница изготовлена из цельного бруса красного дерева. Мои ноги сейчас очень взволнованы. А местные элементы декора еще необычнее, чем материалы, из которых они изготовлены. И, наконец, я покажу вам кое-что особенное. Коснитесь здесь. Это дерево очень приятное на ощупь. Нет, это не дерево, это термитник. А, термиты! Бррр. Да я шучу. Теперь мне бы хотелось рассмотреть дом своими глазами. Здесь так много удивительных вещей.
Спасибо, это невероятно. Хорошо, значит, дальше идите без меня. Вообще навели еще 3 дома и 8 спален. Но я их уже не буду щупать, потому что я уже нащупался по самое не хочу. У меня уже все нервные окончания стерлись. Поэтому я остаюсь здесь. Класс. Осмотрев Пуэрто-Вальярта, я наконец-то добралась до городского пляжа. Называется он Лос Муэртос, или пляж мертвецов. Говорят, когда-то пираты решили разделить здесь между собой награбленные сокровища. Но поссорились. И прямо на этом берегу перебили друг друга. Несмотря на свою мрачную историю, выглядит пляж просто невероятно. Лазурные воды океана, золотой песок и необычный пирс в виде паруса. Ну что, Лос Муэртос, рассмотрим тебя поближе? Плотность населения. Учитывая, что сегодня выходной, все выбрались на пляж. Контингент. В основном это мексиканские семьи в полном своем составе. Инфраструктура. Ходит буквально по пятам за мной эта инфраструктура. Креветочки, мяско, лаймик. Все в пешей доступности. Моречка. Ой, блин, океан. Я первый раз в жизни плаваю в таком теплом океане. Правда. Хочется отдельно поставить оценку вот океану 5. Ну а всему пляжу я поставлю твердую 4 с плюсом. Ой, да ладно тебе, Алина. Эти городские пляжи у нас в каждой программе. Поэтому прямо сейчас я покажу вам пляж, которого еще не было в морском сезоне. Супер-мега-лакшери эксклюзив. Пляж Лас Калетас. Особенность которого — несколько небольших индивидуальных понтонов с песком, гамаком и личной пальмой. А самое крутое, что это пляж, на котором вас никто не побеспокоит. Слушай, а какая крутая система. Получается, волны качают понтон, понтон качает гамак, гамак качает меня. Прям автомобили. Вечный двигатель. Контингент приятный. В виде меня, да и только. Плотность населения. 1 коля серга на 4 квадратных метра. Песок чистый, правда его немного. Но для меня в самый раз. Водичка теплая, приятная, соленая. Но не сказал бы, что прозрачная. Инфраструктура. В плавье доступности. Кому надо, догребет. За индивидуальный подход пляж Лас Калетас получает от меня уверенных 5 баллов. О, много людей так. Там что-то раздают или что? Там, где скопление людей, либо что-то бесплатно дают, либо что-то очень вкусное. Идем посмотрим. Оказалось, вся эта толпа собралась здесь ради одного традиционного местного блюда, которое называется севиче. А это очень вкусно, да? Да, это очень вкусно. Лучший севиче в городе. А это дорого? Нет, Сколько? недорого. Всего 50 песо. Отлично.
По сути, это такая себе нарезка из морепродуктов и овощей в холодном маринаде. В мое блюдо попали кусочки осьминога, креветки, а также мелко нарубленные огурцы, томаты и лук. Уже так хочется попробовать. Они все хрустят. Я тоже хочу. Кстати, эта тележка каждый раз останавливается в одном и том же месте. Так что горожане всегда знают, где ее искать. Я, конечно, ничего не хочу сказать, но единственный моментик – мужчина как бы без перчаток. Будем считать, что он руки уже помыл где-то или продезинфицировал хорошенечко. Спасибо. Ой, как хорошо, что рука в пакете. Это очень важно. Ну что, попробуем? Вкусно. По сути, это такой суп с морепродуктами. Просто так он не горячий, а такой немного холодный. Где вы поедите суп с таким количеством морепродуктов? За такие смешные деньги. Будете в Пуэрто-Вальярта, обязательно попробуйте. Лучший обед для бюджетного туриста. В отличие от Коли, транжирить деньги направо и налево я себе позволить не могу. Поэтому мой единственный вариант жилья на этот уикенд – хостел. Лос Муэртос. Здравствуйте. Привет. Мне нужна комната. Сколько это стоит? Общая комната стоит 350 песо. Покажете? Да, конечно. Он что, голый? Голый на ресепшене? Ой. Далеко не отходи. Ночевать будешь здесь. Общая комната. И, кстати, мы единственный хостел в городе, где есть кондиционер. Кроме кондиционера, за свои $17 я получаю койку в номере на 6 человек, Красиво. Лофт-стиль такой. игровую зону, Ой, какое приятное место. Подушки, картишки даже есть. Я в карту, наверное, последний раз в детстве играла. и общую кухню со всем необходимым. О, да. Как же приятно. Извините, просто реально очень жарко. Можно купить продукты, все здесь оставить. Тут прям заглядение. Очень чисто. Мне нравится. Вечером к пляжу Лас-Калетос приплывает огромная лодка, битком набитая любопытными туристами. А все потому, что вечером здесь показывают одно из самых популярных шоу во всей Мексике. Танец ночи. Гостей встречают музыканты и аниматоры, переодетые в лесных духов. Ряженые приглашают гостей занять свои места, каждая из которых стоит $139. После того, как все рассядутся, начинается само шоу. В нем рассказывается древняя легенда племени ацтеков, которые много веков назад населяли местные леса. Невероятные костюмы. Бесстрашные акробаты. Танцы. Очень круто. Я вдохновляюсь. Фаер-шоу. Спецэффекты и звуковые эффекты. Все на высоком уровне. Это похоже и на театр, и уличный фестиваль, и на цирковое выступление. Говорят, что один из постановщиков этого шоу – это один из режиссеров «Цирка дю Солей». Ну, рекомендую однозначно.
лайфхак для таких же стареющих, как я. Если вы находились, нагулялись по городу, то вот перед сном на 15 минут буквально ноги вверх, не будет отеков, отдохнете. Ой, хорошо. За день я наплавал нехилый аппетит, поэтому к вечеру вернулся на свою лакшери-виллу, чтобы отужинать. Слушайте, это так удобно, когда у тебя есть свой шеф-повар на вилле. Ты звонишь в любое время дня и ночи. Говоришь, приготовьте мне что-нибудь особенное. Приезжаешь, и все готово. Знакомьтесь, Эстрея, мой личный шеф-повар. Я попросил эту мексиканскую синьориту приготовить к моему приезду какое-нибудь традиционное местное блюдо. Специальное мексиканское блюдо – эскамолес. Эскамолес. Да, я читал о нем. Эскамолес – это традиционное мексиканское блюдо, главный ингредиент которого – личинки больших черных муравьев. Мексиканцы верят, что муравьиные личинки являются сильным антиоксидантом и даже позволяют сохранить молодость. Салат с муравьиными личинками. Конечно, помимо них здесь есть помидоры, разная трава, цветочки, видите, украшают. Но как ты не украшай муравьиные личинки, это все равно муравьиные личинки. Фух. А ведь такой волнительный момент, на самом деле, за всю историю «Орел и решки». Все сезоны, в которых я снимался, всегда вся самая отвратительная еда доставалась моим соведущим. Я как бы проскакивал на энтузиазме. Как-то вот все время мне везло. И вот, наконец-то, меня догнала карма. И я попробую личинки. Я даже не знаю, а чем вообще едят личинки? Вилкой или ложкой? В принципе, нетипичная еда. Слушайте, ну если отвлечься от того, что это личинки, вкусно. Что среднее между горохом и бобом. Я боялся, что нет, я съем кусочек, дальше нате. Забирайте, я закончу с этим блюдом, но нет, я доем его, это вкусно. Эстрея, это действительно очень вкусно. Спасибо вам. Не думал, что так будет. Так вкусно. Да, это мое коронное блюдо. Вы удивительная. Почему нельзя так, как в детстве, что ты спишь, мама тебя будет, а ты говоришь, мама, у нас отменили первый дайвинг. Она говорит, проверять не буду. Но ты поспишь еще чуть-чуть, встанешь на второй. Идеально было бы. Все, иду. Мне дельфины даже снились. Я так хочу уже поехать. Я со вчерашнего дня про них думаю. Надо скорее собираться. Доброе утро. Я все про дельфинов. На второй день я решил отправиться к островам Марьетос. Марьетос — это необитаемые острова, которые возникли из страсти некогда бушевавшего здесь вулкана и вод Тихого океана. Главное сокровище этих островов — удивительный секретный пляж, который так и называется — Hidden Beach. Туда можно добраться только на лодке. Причем не просто на лодке, а на авторизированной лодке. Меня на моей яхте не пустили. Ну, окей, значит, авторизированная, значит, авторизированная. Здравствуйте. А все потому, что острова Марьетос — природное достояние Мексики, которое находится под охраной властей.
И это не единственное ограничение, с которым вам придется столкнуться. Попасть туда можно только на 20 минут. Это строго регламентированное время, более 20 минут никак нельзя. Мало того, еще одели очень странно меня. Вот такой вот дресс-код здесь. Каска и очень странный жилет. Все дело в том, что путь к пляжу очень опасный. Тебе постоянно приходится бороться с мощными волнами, которые не дают проплыть в узкий грот. То и дело пытаясь разбить тебя об острые камни. Но я тертый калач. Так что спустя 10 минут борьбы с океаном я на месте. Жестко. Я думал, я не доплыву. Место интересное, прикольное, необычное. Все как будто бы тайник природы. Выглядит, конечно, красиво. Только чем себя здесь занять, непонятно. Ну, побродил по пляжу. Ну, посидел у воды. Ну, порисовал на песочке. И на этом, пожалуй, все. У заключенных есть маленький дворик, по которому они выходят гулять час. По периметру. Идентичная ситуация. Чем на пляже можно заняться эти 20 минут? Окей, 15. Первые 5 минут ты типа красиво, прикольно, солнышко. Интересное место. А потом 15 минут тебе надо чем-то себя занять, пока тебя заберут отсюда. Так что все страдания на пути сюда совершенно этого не стоят. Утром второго дня я сразу отправилась к главной цели своего путешествия в Пуэрто-Вальярта. Больше половины всех своих денег я трачу на детскую мечту. Но кто не мечтал поплавать с дельфинами? Да все. Поплаваю я. Для этого я купила себе специальный тур на лодке стоимостью в $60. Почти весь мой бюджет. Но ради мечты не жалко. И погода, конечно, сегодня. Но дельфинам-то что? У них там мокро, хоть так, хоть так. Дельфины – это китообразные млекопитающие. У них есть интеллект и сознание, а также свой язык, который состоит из 14 тысяч звуковых сигналов. Но самое главное – дельфины очень дружелюбные и с радостью играют с людьми. Вот там. И вон там. Не так близко вообще. О, прям хлопнул хвостом. Все, не могу больше терпеть. В воду! Очень мутная вода. Но все оказалось не так, как я себе представляла. Все дело в том, что еще со вчерашнего дня океан штормит. Плюс есть еще один нюанс. Река впадает в океан. Вода очень мутная. Ладно, попробуем еще раз. Держите, пожалуйста. Не буду вас трогать. Я их слышу, но не вижу. Если поменять тактику, если не я за ними, а они за мной. Я такая просто уплываю, не ищу дельфинов совсем, такая одна, одинокая туристка в воде. Может, они приплывут? В общем, за полчаса снорклинга я смогла рассмотреть всего одного дельфина под водой. Ну, может быть, в следующий раз повезет больше.
Короче, захотелось мне чего-то экстремального. Я спрашиваю местных, а что здесь есть? Они говорят, зиплайн. Я говорю, зиплайн? Они говорят, ты такого еще не видел. Ну окей, давайте посмотрим, что я такого еще не видел. За всю историю «Орла и решки» я повидал неимоверное количество зиплайнов. И обычно это, очень вялое развлечение. Но не в этот раз. В этом парке находится один из самых крутых зиплайнов во всей Мексике. Называется он «Супермен». Полетели спасать людей. Только представьте, высота этого зиплайна с 14-этажный дом. Длина 3 футбольных поля. Максимальная скорость 120 километров в час. Ощущение отрыв башки. Порой кажется, что на этой ненормальной скорости ты вот-вот собьешь дерево. Ну или пролетающую мимо тебя птицу. Я как будто только что ворону словил. Очень круто, очень круто. Недалеко от Пуэрто-Вальярта находится одна из невероятнейших природных интересностей региона. Национальный морской парк Лос-Аркас. Это потрясающей красоты залив, в котором расположено несколько небольших гранитных островов с пещерами, гротами и арками. Но главная фишка этого места даже не в природной красоте. Местные воды просто кишат всевозможными пестрыми рыбами. Поэтому туристы со всей округи съезжаются сюда, чтобы понырять с маской. Приехала и я. Правда, есть одно «но». К тем самым аркам и рыбкам еще нужно добраться, заказав экскурсионный тур. Здравствуйте. Здравствуйте. Меня зовут Алина. Я Чарли. Я очень хочу попасть к аркам, чтобы поснорклить. Я рад. Сколько это стоит? 500 песо. Такое дорогое развлечение получается. Почти 20 баксов, чтобы просто доплыть к месту, где ты снорклишь со своей маской. Но есть один лайфхак, который вообще я не планировала использовать, но, видимо, придется. Я девчонка крепкая. Ласты и маска с трубкой у меня при себе. Осталось спрятать рюкзак. И можно смело отправляться в заплыв. Я тоже решил исследовать подводный мир Пуэрто-Вальярта и заказал себе для этого приватный дайвинг-тур. Местные воды просто кишат мантами. Говорят, одновременно их можно встретить до 80 штук. И только 2 недели в году мант нет совсем. Отгадайте, когда эти 2 недели? Да, сейчас. Но я вообще не расстраиваюсь, потому что дайвинг в Мексике – это всегда масса крутых сюрпризов. Привет, парни! Ну что, поплыли? И вправду, плыть оказалось недолго, так что переплачивать за лодку вообще нет смысла. Очень много рыбы вот здесь, поэтому тут все и ныряют. И каких рыб здесь только нет. Желтые полосатики, серебристые, черно-оранжевые и десятки других. Словно в океане растворили палитру из акварельных красок. Прямо сейчас
я погружаюсь на дно Тихого океана. Этот океан – дом для почти половины всех морских жителей Земли. Поэтому местные обитатели просто пестрят своим разнообразием. Кого здесь только нет. Вот морская змея. А там лобстер, который прячется в камнях, боясь стать чьим-то обедом. А там злобно щурится мурена. А вот те самые ядовитые рыбы фугу. И это даже не 100-я часть существ, которых здесь можно повстречать. Стая рифовых рыб. Морские ежи. И множество других, которых невозможно сосчитать. Так что, знаете, здешние воды точно не дадут вам заскучать. При любом раскладе здесь есть на что посмотреть. Но самая соль местного снорклинга – покормить рыб хлебушком. Не могли бы вы мне дать один кусочек хлеба? Кормежка привлекает прям целые стаи чешуйчатых. И ты будто плаваешь не в воде, а в водовороте из рыб. Невероятно! Фантастика просто! Под конец второго дня я вернулась на пляж Пуэрто-Вальярта. Просто здесь недалеко лагерь волонтеров, которые именно сегодня будут выпускать маленьких черепашек. В прошлый раз возможность отпустить черепашек в океан досталась Коле. После его рассказов мне очень захотелось тоже помочь природе. Так что я решила воспользоваться этим шансом при первом же удобном случае. Знакомьтесь, Нин и Антонио, волонтеры черепашьего центра. Занимаются защитой и спасением исчезающих оливковых черепах Ридли. И сегодня я присоединюсь к их миссии. Я готова. Что мне нужно делать? Я готова помогать. Вам и черепашкам. Итак, вот как выглядит спасение черепах. Черепахи на протяжении многих лет откладывают яйца в одном и том же месте, как, например, этот пляж. Чтобы спасти яйца от браконьеров и других любителей полакомиться черепашатиной, волонтеры собирают яйца в специальные ящики, где и происходит процесс вылупления. Без помощи людей в дикой природе маленьких черепашат из 1000 выживает только 1. А благодаря вот таким волонтерским программам из 100 выживает 1. Поэтому, ребят, помогайте. Пожалуйста, помогайте природе жить. Посмотри на этих детишек. Боже мой! Боже мой! Опусти руку и медленно возьми черепашонка. Ой, ты, боже! Привет! Ты прекрасный! Мы отпустим тебя на свободу. Привет! Ты будешь жить, ты должен выжить, малыш. Я тебе помогу. А когда вы выбрасываете пластиковые бутылки, всякий целлофан в океан, вот они страдают. У тебя все получится, я в тебя верю. Процесс происходит точно так же, как в дикой природе. Черепашки начинают свой путь в нескольких метрах от воды. Добраться в океан они должны самостоятельно. Волонтеры просто немного помогают. Орел и решка. А смотрите, как побежали. Давай, давай, давай. На самом деле не важно, будет хорошая погода, дождь или солнце. Обязательно приходите, посещайте такие места, и вы абсолютно вообще отключаетесь. Вам пофиг на погодные условия, потому что это настолько мило, и любое сердце растает, правда. И тут вообще не важны фоточки. Тут просто хочется быть в процессе. Беги, парень, беги, беги!
Наша Орел и Решка уже где-то путешествует по океану. Осталось буквально вот 10 малышей. Все на свободе. На самом деле такую активность, для развлечения продают очень много турагентств. Предлагают так провести туристам время. Но лайфхак. Вы можете прийти просто вот в такой вот кемп, лагерь волонтеров, и сделать это абсолютно бесплатно, и просто помочь природе. Друзья, конечно, я думаю, что не такого себе представляли Мексику, но и такое бывает. Короче, я прячу бутылку со 100 баксами. Конечно, повторить мои приключения у вас с таким бюджетом не получится, но Алинкины вполне. Как говорится, лучше 100 баксов в бутылке, чем золотая карта у чувака из телека. Так. Наш очередной клад уже ждет вас в Пуэрто-Вальярта. Чтобы его отыскать, отправляйтесь на улицу Климента Ороско. Найдете там небольшую круглую площадь, окруженную отелями. Оттуда пройдите 150 метров к пляжу Лос-Капралитос, сверните направо и найдете кучу камней. Под одним из них и спрятана наша с вами бутылка. Прячу. Друзья, здесь ваш клад. Вам будет очень просто и легко его найти. Вот по этому следу, видите, это след радиоактивной чайки. От нее буквально через один камень бутылка. Удачи! От молодого курорта не ожидаешь ничего сверхъестественного. Потому что можно же сдохнуть от жары просто. Казалось бы, набережная да пляж. Никакой роскоши, никакой. Разве что чуть-чуть. Но Пуэрто-Вальярта умеет удивить. О, да. Кажется, здесь смешалось абсолютно все. Он что, голый? Жестко. Моречка! Очень круто. Очень много рыбы. Так, где моя вилла? Вот там. Но самое главное, всего этого здесь так много, что хватит как богачу, так и бюджетному туристу. Да хочется попробовать. Полетели спасать людей. Все на свободе. Меня от яхты до сих пор шатает. Первоклассник на линейке. Тык-тык. О, боже, привет, Алина. Привет. У меня такой диалог только начался с операторами. Как твои дела? Очень хорошо. Ты знаешь, такой маленький городок, но я так тут находилась. Мне кажется, я была даже там, где местные никогда не были. Слушай, вот ты сейчас мне об этом рассказала, и я понял, что я-то практически не ходил. Я все время был либо на воде, плавал там с яхты на яхту, с лодки на лодку, либо летал. Золотая карта. А на чем? На вертолете, наверное, летал. Алина, бери выше. Что ты слышала про мексиканского Супермена? Ты что, на Супермена летал? Я Супермена делал. Воу-воу-воу, Супермен. Спасти тебя, детка. Слушай, спаси меня от этой погоды, я тебя прошу. Пожалуйста. Значит так, ну давай, как струнка. Выпрямилась, повернулась. Ой! Ой! Пока-пока, ребят. Пока!